В парке 40-летия ВЛКСМ до конца августа откроется кинотеатр под открытым небом. Новая стратегия развития зеленой зоны предусматривает установку спортивных и тематических площадок, уголков, где посетители парка смогут ознакомиться с историей Заволжского района. Подарком для пользователей соцсетей станут зоны Wi-Fi. 9 августа на дорогах и во дворах Ульяновска отремонтировано 1800 квадратных метров асфальтового полотна. Дорожники струйно инъекционным методом устраняли трещины и выбоины на проезжей части проспектов нового города. Преобразилась нижняя терраса. Здесь стало больше цветочных скульптур и мощенных дорожек. Благоустройства много не бывает. В этом году на установку 430 мафов выделено более 14 миллионов рублей. Сегодня новые горки, качели, карусели и песочницы уже установлены по 33 различным адресам. По поручению в Рио губернатора Сергея Морозова согласован перечень из еще 40 адресов для установки мафов на придомовой территории многоквартирных жилых домов.